Принцип любой, лишь бы не Лукашенко, в Беларуси не пройдет. Многие белорусы не готовы расстаться со стабильностью, какой бы она ни была, ради перемен. Лукашенко пошел на силовой сценарий президентской кампании. Почему белорусский руководитель сделал такой выбор и чем это может обернуться? На это ответил управляющий партнер Digital Finger, политический консультант Александр Колтунов. Все, кто пошел на выборы, являются главными соперниками президента. Суммарно все претенденты набрали плюс-минус равное количество подписей. Количеству подписей за Лукашенко. В стране, в которой нет электоральной кампании, отсутствуют социологические опросы и другие элементы политической борьбы, определять главных соперников весьма проблематично. С точки зрения количества собранных подписей, действительно Бабарика и Цепкало главные соперники, но назначить себя победителем выборов за месяц до оглашения результатов и было бы их ошибкой. Мне сложно судить, насколько правомерны доводы главы Центризбиркома о существенных нарушениях со стороны незарегистрированных претендентов. Бабарика обвиняется по серьезным уголовным статьям, но если бы к нему не было претензий по поводу декларации, то его можно было бы регистрировать кандидатом в президенты. Виктора Бабарика не зарегистрировали по двум причинам. Принято решение на самом верху, для нерегистрации были основания. Комитет госконтроля предоставил информацию, которую можно трактовать как недостоверные данные в декларации. С политической точки зрения это говорит о том, что у власти есть неуверенность в своих силах. В условиях частной электоральной кампании ни один из кандидатов не смог бы выиграть выборы в первом туре. В этой кампании, на мой взгляд, никто не выпрыгивает из 30% поддержки электората. Если бы проводились выборы как в Польше или Украине со всем наличием инструментов политической борьбы. Почему люди вышли? Фактически с 2008 года в белорусском парламенте были представлены всего лишь два оппозиционных депутата – Анисим и Конопадская. Нет политической жизни в стране, молодые люди понимают, что власть игнорирует их мнение. Естественно, люди вышли на улицу, причем даже не в защиту Бабарика и Цепкало, а чтобы показать, что их не слышат, не видят и не соблюдают их гражданские права. А реакция на задержание объяснима. Власть, выбрав силовой сценарий кампании, не может поступать мягко. Это будет воспринято правящей элитой и руководством силовых структур как проявление слабости, на что президент просто пойти не может. Спецслужбы реагировали не жестоко, но жестко. Гарри Погоняйло охарактеризировал нынешнюю ситуацию в стране как революционную. Низы по-старому не могут управлять, а низы не хотят так жить. Но до революционной ситуации еще достаточно далеко. История свидетельствует, что революцию могут делать только пролетарии и аграрии. Айтишники к революции не готовы и не предоставляют достаточную массу для совершения революции. Мы видим активную позицию меньшинства, которая всегда активна. Сложно считать 10 тысяч человек, которые вышли на улицы белорусских городов революционной массой. Люди, вышедшие на улицы, хотят, чтобы их видели, слышали и считали с их гражданскими правами. Принцип «любой, лишь бы не Лукашенко» в Беларуси не пройдет. Люди видели, что происходило в Украине, что творится в России. Стабильность, какая бы она ни была, для многих является определяющей. Многие не готовы с ней расстаться ради перемен, несмотря на всю усталость от 26 лет правления одного человека. Диктаторы потому и диктаторы, что уходить красиво не умеют. Российский публицист Невзоров о минских протестах и судьбе Лукашенко. В эфире популярной новостной передачи Александр Невзоров заявил, что в Кремле внимательно следят за ситуацией в Беларуси, примеряя происходящее на себя. Лукашенко пишет кровью по асфальту, и надо сказать, что это та наскальная живопись, которая не должна была бы быть финальной точкой и финальными рисунками в его биографии. Он доказал, что ОМОН – это лучший ретранслятор президентской истерики. ОМОН передает все вибрации президента с абсолютной точностью, пока передает. Народ там сейчас месят и крутят и с адской силой, но, кстати говоря, там очень специфические спецподразделения. Я вспоминаю, по-моему, года 3 назад, то ли белорусский спецназ, то ли белорусский ОМОН. Показывал прямо в кадре подготовку, как он рвет лягушек. Сейчас они эти свои умения применяют в Минске, сказал публицист. По его словам, истерика, которую закатил Александр Лукашенко, почувствовав, что народной любви к нему больше не существует, очень ему не идет. Потому что он мог уйти очень красиво, очень легко, очень великодушно. Он бы мог на прощание весело пошевелить усами, и вся Беларусь умиленно бы рыдала, и о нем бы осталась прекрасная память. Но вот диктаторы – козлы. Они потому и диктаторы, что они уходить не умеют. Не умеют они уходить, не дано им. А Россия сейчас внимательнейшим образом наблюдает за Беларусью, и это понятно. Всегда желание заглянуть в собственное будущее, оно присутствует, сказал Невзоров. Накануне 14 и 15 июля в Минске, а также ряде других городов вышли на улицы после того, как в регистрации в качестве кандидатов в президенты было отказано основным конкурентам Лукашенко – Виктору Бабарико и Валерию Цепкало. Ни один из потенциальных кандидатов или других политиков не призвал к публичным протестам. Люди выходили без плакатов и транспарантов, собирались в разных частях города, выкрикивали лозунги и хлопали в ладоши. Произошли массовые задержания, некоторые задержанные были избиты сотрудниками ОМОНа и людьми в штатском. Отдельные лица пытались отбить задержанных. Свидетели сообщили о столкновениях между демонстрантами и ОМОНом возле площади Победы, где задержаниями руководил командир столичного ОМОНа Дмитрий Балаба. Также сообщалось о крайне жестоких задержаниях и обращении с задержанными в автозаках.
Правозащитники насчитали более 250 задержанных в ходе мирных акций, в том числе 14 журналистов. Очевидный факт, который случится и который пока все игнорируют, массовые выступления, которые будут в день выборов или перед ним. Нужно прогнозировать и понимать, что с этим делать, как ими управлять. Может быть, не нужно давать людям выходить на улицу спонтанно и по любому поводу. Их будут бить, а нужно как-то накапливать энергию. Нужно вести организационную работу, дать людям ясное понимание, что и зачем делать. Все, кто когда-либо принимал участие в президентских избирательных кампаниях, не в качестве спарринг-партнера Лукашенко, становятся жертвами его мстительного характера. Следственный комитет возбудил уголовное дело по статье 342 Уголовного кодекса «Организация или активное участие в групповых действиях, грубо нарушающих общественный порядок на территории города Минска, сопряженных с явным неповиновением законным требованиям сотрудников органов внутренних дел». Все видеоматериалы, размещенные в интернете, приобщены к материалам уголовного дела. Так отреагировала власть на мирные акции протеста, которые прошли в Минске вечером 14 июля в ответ на отказ в регистрации главным соперником Лукашенко на выборах Валерию Цепкало и Виктору Бабарико. Почему власти отреагировали на мирный протест традиционным методом – репрессиями? Своим видением ситуации поделился руководитель юридической комиссии Белорусского Хельсинского комитета Гарри Погоняйло. Все видеоматериалы, которые я посмотрел в интернете, свидетельствуют, никаких массовых акций не было, народ мирно стоял и хлопал в ладоши, при этом милиция ходила ровно, никого не цепляла, не предупреждала, а потом начался хапун. Я считаю, что поступила команда. Команду выполнили. На самом деле состава преступления нет, да и предыдущая практика подтверждает, что такого рода дела возбуждаются, месяцами расследуются, а затем людей выпускают и даже не извиняются перед ними. Так произошло с Белым легионом, например. В стране проходит электоральная кампания. Президент начал ее с посадок Тихановского и его сторонников. Затем пришла очередь блогеров, затем началась свистопляска вокруг Бабарико. Каждую электоральную кампанию мы наблюдаем одно и то же с 2001 года. Все, кто принимал участие в кампаниях, становятся жертвами его мстительного характера. Но всем уже слишком надоело пребывание Лукашенко у власти, его неумелое руководство страной, постоянные обещания. Лукашенко человек иррациональный, других методов, кроме как запугивания, применения грубой физической силы при решении проблем, видимо, не знает, не понимает и не хочет разнообразить белорусский политический ландшафт. А вот посадки, да, он это умеет. Надо обязательно проверить состояние его здоровья. Выборов как инструмент перехода власти от одной политической элиты к другой в Беларуси нет. Есть лишь фиговое прикрытие для того, чтобы создать иллюзию выборов. Выборы превратились в фарс. Лукашенко назначает парламент, дает указания, кого карать, а кого миловать. Сам госаппарат пребывает в страхе. Человек деспотичный, орет на всех, унижает, страну принижает. Надоело все это. 10 лет застоя. 10 лет одни обещания по 500, 10 лет отсутствия любого прорыва на всех фронтах, полнейший застой и отстой. Многие молодые уезжают из страны, не видя для себя перспектив. И от этого грустно. Сегодня в Беларуси сложилась революционная ситуация, о которой говорил еще Ленин. Верхи не могут управлять по-старому, а низы не хотят жить по-старому. И этот раскол становится все шире и шире. Естественно, рано или поздно он должен был выстрелить. Сегодня мы стали свидетелями этого выстрела. Оттепель все. Впервые в истории Беларуси на выборы не пригласили наблюдателей Бюро по демократическим институтам и правам человека ОБСЕ. Директор бюро сообщила Министерству иностранных дел Беларуси, что отсутствие приглашения наблюдать за предстоящими президентскими выборами не позволяет им наблюдать за текущим избирательным процессом, отмечено в сообщении. Ингибьор Сальрун Гисладатир заявила, что отсутствие своевременного приглашения более чем через 2 месяца после объявления выборов помешало бюро наблюдать за ключевыми аспектами избирательного процесса. К ним относят такие области, которые мы отметили в последних отчетах о наблюдениях, как требующие улучшения в Беларуси, как формирование избирательных комиссий и регистрация кандидатов. Из результатов этих процессов ясно, что власти не предприняли никаких шагов для повышения своей инклюзивности, цитируют сообщения медиа. Директор также отметила, что бюро приложило все усилия после вспышки пандемии COVID-19, чтобы выполнить свой мандат по наблюдению за выборами и проводило наблюдения в нескольких странах с тех пор, как были широко сняты ограничения на поездки. Отсутствие своевременного приглашение в такой сложной ситуации отражает отсутствие приверженности сотрудничеству с наблюдателями за выборами, как это предусмотрено обязательствами ОБСЕ, добавила Гисладатир. Вместе с тем глава бюро подтвердила свою глубокую озабоченность сообщениями о том, что потенциальные кандидаты в президенты Беларуси были запуганы, а активисты оппозиции арестованы. Защита основных свобод собраний и выражения мнений является предварительным условием для подлинных демократических выборов, подчеркнула она. Гисладатир также призвала власти предпринять конкретные и незамедлительные шаги для защиты
осуществления основных свобод в Беларуси. Накануне пресс-секретарь белорусского МИД Анатолий Глаз заявил, что Беларусь примет решение о приглашении наблюдателей в надлежащие сроки с учетом развития эпидемиологической обстановки в стране и регионе в целом. Ранее также из-за отсутствия приглашения со стороны официального Минска парламентская ассамблея ОБСЕ вынуждена была отказаться от наблюдения за президентскими выборами в Беларуси. Также до сих пор неизвестно, приедут ли даже наблюдатели от СНГ и России. В это время пресс-секретарь России Дмитрий Песков заявил, Россия не будет вмешиваться в выборы Беларуси. На вопрос журналистов, как в Кремле оценивают ситуацию с выборами в Беларуси, пресс-секретарь российского лидера подчеркнул, как внутреннее дело Беларуси, в этом плане в нашем подходе ничего не поменялось. По его словам, белорусские президентские выборы не связаны с темой союзного государства России и Белоруссии. Мы действительно ближе друг к другу, чем другие страны, в силу характера нашего союзного государства, но эти выборы относятся к сфере суверенитета Беларуси, и мы не будем туда вмешиваться, заключил Песков.